Если бы кто-то смог. Если бы кто-то смог взять меня на бесплатное обучение хотя бы в техникум, все сложилось бы иначе. Но что вы требуете от мойщика машин? А какую работу можно найти, чтобы жить и выживать? Платит неплохо. Я умею найти фирму, которая даст теплую комнату с диваном и телевизором. Купит все моющие средства и не слишком много заберут процентов с машины. Тут я все сам соображу. Если бы кто-то смог подойти раньше меня на мойку машин на углу проспекта Мира и тупика военной техники, я не получил бы там работу и не дежурил бы 8 мая, когда туда подкатил инопланетный челнок. А мне что? Надо помыть. Хозяин платит, зачем мне звонить в спецслужбы или полицию и не получить чаевых? Это они не замечают, как границу их страны пересекают инопланетяне. Видели бы вы их физиономии, когда я принял их за киношников-богачей и закатил цену в 5 раз больше обычной. Но я не испугался, ведь тачка была раза в 3 больше привычного земного трейлера. Вот они кивнули. Я мою. Они попросили почистить внутри, вышли поразмяться. Я натираю до блеска. Приборы должны быть чистыми. Они выглядели, как бы это описать? Если бы кто-нибудь скрестил осьминога с жирафом и добавил немного неонового света. Вот примерно так. И запах от них. Как будто кто-то оставил суши на солнце на неделю. А потом полил их лавандовым освежителем воздуха. Я тоже выбрал лавандовый, когда оттирал какие-то трубки, вроде нашей канализации. Все, что они оплатили, туда и залил. Молодые люди, если вы хотите побывать больше, чем на полусотне планет, лейте в такую трубу лавандовый и побольше. И сразу же нажимаете на синюю грушу рядом с металлическим виноградом. Хорошо, что после старта и пересечения 2 коридоров я вспомнил, на что случайно нажал. Ну даже не случайно. Но я же хотел только потрогать странный материал. А ведь сейчас, наверное, только для меня перелеты между звездами стали обычным делом. А тогда началось все банально. Чистил, залил, потрогал. Первую штуку во мраморных разводах не мешало бы вымыть. Рядом с ящиком лежала пара кубиков, которые можно было вставить в пазы, но я понимал, что трогать их не буду. Вдруг это включит какие-то системы корабля. Как представил себе, так и дотронулся. Только до синей груши. И тут, бац, свет, гул, и я куда-то лечу. Первая мысль была, блин, разлил хозяйские жидкости для очистки, заставят платить. Вторая, о, если будет невесомость, грязные тряпки полетят, чтобы заклинить какой-нибудь прибор. И я уже не вернусь домой. Если вы хотите поделиться своими мыслями, обязательно пишите их в комментариях. Автор рассказа их прочтет, и в следующий раз при встрече с инопланетянами будет мудрее. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, поделитесь ссылкой с друзьями. Киньте автору монетку, номер карты под видео и в информации о канале. Итак, если вас тоже на время заберут инопланетяне, вы будете знать, что делать, чтобы быть похитрее. Да пребудет с вами позитивная сила Вселенной. Невесомости не было. Но попасть хоть куда-нибудь оказалось непросто. Я ходил по кораблю, ругал приборы или вежливо просил их объяснить, как мне понять, что происходит. Если вы спросите, что самое неприятное в управлении инопланетным кораблем, я отвечу сразу. Вкус мха и пряных приправ во рту, ожидание отчетов приборов и желание размяться после камеры анабиоза. Представьте себе, иногда корабль сам тебя туда укладывает, по 100 раз объясняя, что при дальних переходах техника безопасности иначе не даст прыгнуть бедному кораблю. Это мой-то бедный и нищенский, когда он умеет делать золото для починки даже из драных тряпок уборщика. Так что делайте выводы. И помните, у них там никому особенно не нужно нас изучать. Я могу быть уверен, что мысль, которую я тут сейчас выскажу, уловят самые надежные защитники Земли. Так вот, обращайтесь с ними пожестче. Если они отправятся к вам, так только чтобы устроиться рядом с богами и заставить им поклоняться. Если, конечно, наши доблестные военные за такие мысли их сразу не изрешетят. Так им и надо, за желание управлять нами должны они быть в дырках. И нам будет не обидно. А то я был в шоке, когда сутками пытался заставить их корабль дать мне еды, объяснить, куда и зачем мы едем. Он не хотел изучить мои вкусы и язык, даже ради того, чтобы я не обижался.
Новый человек только для того и существует, чтобы хоть машины о нем позаботились. И ей-богу рад был, когда объяснил чертовым машинам, что наша раса может поддерживать в себе жизнь только если они обо мне заботятся лучше всех. Если вы сможете отправиться в космическое путешествие, не забывайте, с путеводителями у чужаков очень плохо. Они собирают в разных местах разными методами информацию о товарах, рудах, выгодах, о манере представления перед местными чудиками. Но вот из карточек с такими данными должен выбирать сам пилот. Законы такие. Машины могут помогать обогащаться, делая только черные неквалифицированные работы. Никаких выводов искусственного интеллекта, если речь идет о выборе между выгодными делами. Каждый компьютер набит данными о том, что где есть, что почем и где можно продать, как и где что-то производится. Каждая крупица данных правды и ничего кроме правды. Я многие из них изучал внимательно, первые без особого доверия. А что, если машины не хотят, чтобы я, чужак, угнавший космический челнок, еще и уехал наживаться с помощью его приборов? С какого дела начать, если хочешь прежде всего есть и пить завтра и послезавтра? Я решил выбрать любое. Если вы хотите поделиться идеями, пишите в комментариях, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, поделитесь ссылкой с друзьями. Встретиться с инопланетянами, будут знать, как их раскрутить на что-то стоящее. Помогите монеткой, номер карты под видео и в информации о канале. Да пребудет с вами высший разум галактики, приносящий удачу. Вообще-то я ленивый, если нет какого-то стоящего дела. Понятно вам? Я боялся попробовать инопланетную работу, хотя знал, что придется делать. Вы бы поняли меня, если бы тоже сумели вставить себе в мозги карточку с их знаниями. Потом до меня дошло, что пора что-то выбирать, но взять дело поскромнее. Не получится, убраться по-тихому. Очнулся в какой-то странной комнате. Вы слышали, что я сказал в странной? Слышали? Вы меня внимательно слушаете. Все светится, мигает, будто новогодняя елка, а ни стола, ни выпивки, ни поздравлений. Передо мной роботы, не то медузы, не то человечки из компьютерной игры, только светятся. Сочиняю им задания, они не хотят выполнять. Настаиваю, артачатся. Я сначала подумал, что переборщил, а в космосе, как и на Земле, нужно быть более вежливым, чтобы тебя не усыпили, но нет, все по-настоящему. Если бы вы смогли увидеть их роботов или не знаю, как их называть, вас бы поразило, насколько они не хотят подчиняться человеку. Я их прошу покатать меня на спине, а они мне что-то показывают и веселить совсем не хотят. Вроде как целую экскурсию устроили по галактике, но ни тебе анекдотов, ни угощений, даже братом ни разу не назвали. Марс там, Юпитер, какие-то невероятные созвездия, но зачем ты меня туда тычешь, если не желаешь даже подружиться? А я все переживал, что кончится все сроком за угон чужого челнока. Они мне, смотри, это черная дыра. А у вас Wi-Fi есть? Мне послать весточку хозяевам корабля надо. Но я понимаю, это собеседование, потом они мне работу дать хотят. На какой-то планете, фиолетовой такой, с 3 солнцами, они все-таки устроили мне ужин, но где они спрятали душу? Подают что-то переливающееся всеми цветами радуги, а я спрашиваю, а кетчуп есть? Они, кажется, очень удивились, как будто и работу не собирались мне предлагать. А просить кетчуп все равно, как отказаться от должности, ведь его там дают только миллиардерам. А блоха вроде меня не должна так задаваться. Кетчуп только для богачей. Не верю. Или рассмеялись, не знаю, у них вместо рта что-то типа дискотечного шара. Показывали мне древние цивилизации, исчезнувшие миллионы лет назад, но тоже все без дружбы, без братства, без души. Я все пытался понять, как у них там с человечностью было и почему они не хотят мне, бедняку, подарить хоть то, что готовы выбросить. Зачем меня пытать, если ничего не платишь и даже готов свои ценности выбросить, только не дать мне? На одной планете встретили существ, которые общаются телепатически и могут видеть будущее. Я их свои чувства из-за бездушия моих хозяев спрятал. Но спросил, когда у нас в доме фасад починит за счет управляющей компании. Они как-то странно на меня посмотрели всеми своими 7 глазами, но ничего не ответили. И вот те самые, которые не подарили мне ничего.
даже Бросового, летали мимо звездного скопления, где каждая звезда размером с миллион наших солнц. Я в этот момент вспомнил, что на Земле забыл запереть кладовку с моющими средствами и тряпками, и психовал. Но им сказать нельзя. У меня испытательный срок. Потом работу могут дать. Они мне показывали какие-то невероятные технологии, машины времени, телепорты, устройства для чтения мыслей. А я все думал, показали бы свои помойки. Все равно столько спрашивают и показывают, а работы, похоже, давать не будут. Набрал бы я столько ихнего ненужного, что дома что-нибудь смог починить и использовать. Все равно меня возят, а тут бы и груз довезли. Под конец путешествия они устроили мне встречу с высшим разумом Вселенной. Существо, знающее ответы на все вопросы мироздания. Мне как-то неловко было просить адреса свалок, поэтому я его спросил, почему в маршрутках на Земле сдачу редко додают. Я знал ответ. Высший разум ответил так же. Что ж, меня там, наверное, и возили потому, что я такой же не глупый, как он. Ну, в некоторых вопросах. И тут я и сам знал ответ, и разум также сказал, а должности мне не дали. Какая несправедливость. Или у них тоже не любят тех, кто воров дома не пропускает. Если вы сможете когда-нибудь попасть к этим инопланетянам, знайте, это все мое приключение вместе у них считалось их собственной работой. То есть можно выбрать вот такой вози, ничего не дари, как собственный бизнес и получить зарплату. Я бы и сам так смог, но мне почему-то отказали. Вернули меня прямо к подъезду, к моему дому на Земле. Даже новые тряпки и моющие средства выдали взамен пропавших в путешествиях. Правда, лаванда у них какая-то странная была, светилась в темноте и пахла фиалками. О себе я видел, а они лавандовым освежителем набили целый корабль. Ну, понятно, у них она, дорогое топливо. Теперь сижу, вспоминаю. Вроде видел столько всего невероятного, другие миры, древние цивилизации, чудеса космоса. А в памяти почему-то застряло только то, что у них там обучатель инженерной мысли был какой-то сложный очень. Кнопок много. Инструкция на непонятном языке. Я так и не разобрался, как им пользоваться. А то бы хоть тут их по их технологиям производства открыл. Друзьям рассказал. Не верят. Говорят, ты что, в фантастике обчитался? А я и сам уже не уверен, может, и правда приснилось. Хотя нет, вот же доказательства. Те самые светящиеся моющие средства и тряпки. Правда, они почему-то перестали светиться и стали обычными. Наверное, батарейка села. Но лаванда-то и правда среди них нет. Иногда выхожу вечером на балкон, смотрю на звезды. Где-то там целая вселенная с невероятными чудесами. А я вот думаю, может, они меня поэтому и вернули. Показали все эти межгалактические красоты, а я только мечтал что-нибудь ненужное от них получить. Если кто-то из инопланетян это читает, извините за ванную. Я там, кажется, что-то сломал, когда искал чем побриться. И за тот момент, когда пытался сделать селфи с черной дырой, тоже извините. Не знал, что у вас там фотографировать вашими приборами из кабины пилота нельзя. А вообще, прикольно было. Только в следующий раз, если можно, пусть выдадут инструкцию по вежливому обращению для получения подарков на русском. И требую карту местных помоек, время на изучение и место для перевозки тонн 100. Перевозку и грузчиков обязательно. Если вы хотите обсудить, пишите в комментариях, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, поделитесь ссылкой с друзьями. Встретиться с инопланетянами, будут знать, как не робеть. Помогите монеткой авторам, номер карты под видео и в информации о канале. Да пребудет с вами высший разум галактики, приносящий удачу.